Он покрыл Землю более 300 миллионов лет назад. Он велик и могуч, но слаб перед людским равнодушием. Безразличие превращает его в биологическое оружие. Если мы останемся безучастными, он убьет нас. Остановись. Смотрите, какие грибочки нашел. Ну, Егорьевская земля дарует вам этот дар. Сегодня в Большегридинском массиве тихо и зелено. Следы от пожарищ 2010-го зарастают травой. Кажется, деревья почти здоровы. Но лесопатологи бьют тревогу. Пациент выжил, но его восстановление – кропотливая и трудоемкая работа. Остались горельники, остались проблемы с пожароопасными торфяниками. Очень длительные будут последствия ледяного дождя. Это как вот стресс, например, который может привести к последующим каким-то изменениям. Десятки тысяч гектаров сосен, елей, берез и осин сгорело в Подмосковье летом 2010-го. Напуганные пожарами птицы сменили привычные места обитания. Сюда они больше не вернутся. Известно, что птицы более уязвимы ко всем проявлениям негативной природной среды и погодным проявлениям, чем человек. Более высокий уровень энергопотребления, более высокая температура постоянно нуждаются в охлаждении вот таких. Кроме того, они не потеют, поэтому у них другие совершенно приспособительные реакции. Специалисты говорят, сосчитать, сколько погибло птиц, животных и насекомых в горящих лесах, невозможно. Ясно одно – нарушение экологической цепи неизменно ведет к сокращению и даже вымиранию редких видов флоры и фауны. Спустя 2 года счетная палата назвала основные причины лесных пожаров. Это пресловутая халатность, недостаточность принятых превентивных мер и слабая реакция органов местного самоуправления. Регион к такому форс-мажору был просто не готов. Все это привело к масштабной экоаварии. У леса не оказалось хозяина. Поначалу правильные решения, они утрируются, совершаются ошибки. Это происходило в XIX веке, это происходило в XX веке. К сожалению, происходит и сейчас. Огромное количество болот было брошено в осушенном состоянии. Это то же самое, что бросить домашнее животное. Мы болото приручили для своих целей, и мы не имеем права его оставить. В 20-е годы прошлого века в Центральной России началось массовое освоение торфяников. Полезные ископаемые использовали как топливо для электростанций. В период глобальных преобразований 90-х объемы добычи торфа снизились. Сегодня ни одно из предприятий не работает. Для того, чтобы снизить пожароопасность и попытаться, может быть, восстановить в дальнейшем болото или какие-то водно-болотные комплексы, конечно, надо проводить обводнение. Вот обводнение стоит фантастических денег. В принципе, в любом проекте торфоразработок изначально заложено восстановление этих торфоразработок. На практике ничего этого не делалось. Болото росло и развивалось на протяжении тысячелетий. Поэтому, естественно, что когда мы убираем верхний слой торфа, а при добыче торфа, например, если мы говорим о добыче торфа для каких-то целей, то мы изымаем метр, 2, 3 торфа. Естественно, вернуться к первоначальному состоянию невозможно. Но вернуться к определенным естественным функциям болот, вернуть элементы естественной растительности, животного мира, биоразнообразия, конечно, можно. До 1 июля текущего года за сохранность лесов отвечал Мослесхоз, подразделение Федерального агентства лесного хозяйства, которому, в свою очередь, подчинялось государственное учреждение Мособллес, имеющее сеть лесничеств по всему Подмосковью. А тушить пожары мог только Мослес, предприятие, выигравшее тендер. Жара 2010-го наглядно показала, что реформа управления привела к системе, которая не позволила оперативно реагировать на ситуации. А тем временем десятки миллионов деревьев погибли, сожранные огнем. Ответственности даже моральной не понес никто. Управление лесами было на федеральном уровне. Мы были единственным субъектом в Российской Федерации, где леса принадлежали не нам. А что значит не нам? Не нам — это 2 миллиона гектар. 2 миллиона гектар леса, который был вот примерно в таком состоянии. Сергею Шойгу еще на посту главы МЧС пришлось почувствовать на себе все несостыковки законодательства.
безответственности и халатности, отсутствие рычагов управления и возможности ухаживать за лесами у региональной власти. Ведь тогда, в 2010-м, торфяники и леса Подмосковья пришлось тушить всем миром. В основном сотрудниками МЧС и добровольцами. Раньше, когда лесная охрана функционировала, в общем-то, нормально, у меня было в составе 12 лесников, 2 мастерских участка, помощник лесничего, бухгалтер, понимаешь? Мы тогда старались охватить таким образом, чтобы на одного лесника, площадь которого он смотрел, охранял, не превышала 1000 гектар. Площадь Большегридинского лесничества более 11 тысяч гектаров. Пока в подчинении у Михаила Лотова только 2 человека. То, что сейчас леса переданы из федеральной собственности в подведомство московскому правительству, вообще службам областного уровня, и создан департамент по лесному хозяйству Московского областного правительства, меня скорее радует. Я, правда, не готов еще хлопать в ладоши. Почему? Потому что непонятно, каким будет этот новый хозяин. Хозяин появился. Это уже хорошо. 2010 декабрь. В Подмосковье еще тлеют торфяники. Жители региона едва оправились от кислородного голодания. Рассасываются очереди к пульмонологу. Резкое увеличение бронхолегочных болезней вызвал смог, стоявший над регионом больше месяца. Экстремальный Новый год. Именно так главный народный праздник назовут те, кто в канун торжества застрял в аэропорту Домодедово и в чьих домах не было тепла и света до самого Рождества. Ледяной дождь – это атмосферные осадки, выпадающие при отрицательной температуре воздуха до минус 10 градусов в виде прозрачных шариков льда диаметром до 3 миллиметров. Внутри них находится вода. Падая на предметы, они разбиваются, вода вытекает и образуется ледяная корка. Выжили только те деревья, у которых были согнуты лишь вершины крон. Те, что под тяжестью ледяной корки в 2011-м склонились до земли, к 2013-му погибнут от нехватки солнечного света. Последствия ледяного дождя таковы, что, чтобы даже навести порядок в дорожной сети, именно в лесной, потребуется не 1 год. Вот. И для этого у нас в данный момент не хватает людских ресурсов и технических, но мы ведем работу постоянно. Вот. На данный момент в прошлом году мы 10 километров прошли. Вот. В этом году уже 20 километров лесных дорог восстановили. Угроза до весны таилась в сломанных ветках хвойных пород. Вот такая вершина елки самая лакомая для опаснейшего вредителя – короеда-типографа. За 1,5 года жук уничтожил порядка 100 тысяч гектаров насаждений. Уязвимость деревьев очевидна. В Подмосковье большинство ельников имеют искусственное происхождение. Они посажены человеком и менее устойчивы к вредителям. Мы пришли в ужас, когда увидели, что не только наш лес нуждается в срочном лечении, но и леса вокруг наших дач. Везде короед, стоят мертвые деревья, умершие. Что делать? Если в настоящее время не предпринимать активных действий, болезнь будет поражать все больше и больше количество лесов. Мы лишимся, естественно, зоны очищения воздуха. Жук-короед всегда обитал в подмосковных лесах. По данным экологов, средняя порция типографа – 1000 гектаров в год. Но в 2010 году деревья, как говорят лесоподологи, получили тепловой удар. Зимой 2011-го прошли испытания оледенением. Древесный иммунитет оказался подорван в корне. Масло в огонь подлили парадоксы лесного законодательства. Ткани дерева похожи на кровеносную систему человека. Так вот, жуки поражают сосуды. В итоге дерево начинает болеть и засыхает, а короед идет дальше. Перед нами феромонная ловушка. Как видите, она простая по устройству. Значит, здесь самое главное – это помещено вещество, которое выделяет феромон и которое привлекает этих насекомых. Насекомые, учуя этот запах, летят на него, ударяются в эти стенки, падают, оттуда выбраться не могут, и потом они уничтожаются. Лесной кодекс 2007 года в буквальном смысле развязал короеду крылья. Единственным эффективным способом борьбы с вредителем является санитарная рубка и вывоз из леса зараженных стволов. Болен лес, болен, сильно болен, и мы постараемся в ближайшее время, наши лесники должны подготовить полный паспорт леса.
С одной стороны, в части его болезни, если с воздуха полететь, он просто клочки такого темно-коричневого леса, лес, который уже безнадежно болен, его надо немедленно убирать, лечить, чтобы дальше эта болезнь не грипп. Заняться очисткой зараженной территории рады бы и лесники, и жители, но согласно законодательству они не вправе сломать даже веточку. Сначала специалисты должны провести экспертизы и вынести вердикт, а на это из-за бумажных проволочек зачастую уходят долгие месяцы. Мы в прошлом году назначили, допустим, 1 гектар под сплошную рубку. Не мы назначаем, назначают лесопатологи в результате своего обследования. А в этом году пришли, там уже 10 гектаров повреждено насаждение стоит. Лесничие сетуют, даже если бы они могли сами ставить деревьям диагноз «вырубить», элементарно не хватило бы рук. Но так было до 1 июля. Сегодня более 2 миллионов гектаров леса переданы в ведомство Московской области. Сергей Шойгу потребовал увеличить количество лесничих минимум в 5 раз. За пожары в лесах, за состояние лесов, за их здоровье отвечаем мы. Именно поэтому к сегодняшнему дню и правительством, и парламентом Московской области приняты все необходимые решения для того, чтобы оставшиеся полгода этого года, 2012 года, сделать все, чтобы наши лесники были оснащены, чтобы их было достаточно, чтобы они получали достойную зарплату, а исходя из этого достойно охраняли наши леса. 25 тысяч рублей. Столько будут получать те, кто в этом году выйдет на охрану лесов в составе стройотрядов. Кстати, столько же получает сегодня лесник при условии премии за профильное образование, за выслугу лет и за отличное выполнение своих обязанностей. 40 студентов все лето будут следить за пожароопасной обстановкой в лесах Орехово-Зуевского и Шатурского районов. Этот пень образовался после того, как сильный ветер сломал ствол. Там вот эта микрофлора или жучки-паучки, они полезны для птиц, вот больше всего, вот с этой стороны. Они вот разрушают эту древесину, вот береза. Береза считается почвоулучшающей породой. Разрушаясь, она попадает в почву, и почва здесь становится богаче. Обогащаются на природных легких Подмосковья и черные лесорубы, и строители, и риэлторы. Под прикрытием санитарных вырубок сгоревшего леса, массивов, пострадавших от ледяного дождя, в регионе уничтожены тысячи гектаров лесополосы. Мы просто расчищаем. Нам просто послали сюда, сказали, надо расчистить лес. Почему? Потому что на линии падают деревья. У нас здесь договор на 100 гектаров. Вот все утверждает то, что да, приехали лес там воровать, там... Да, воровать. Куда воровать-то, если линии надо освобождать? Предъявить хотя бы какие-то документы, подтверждающие законность его действий, представитель фирмы-подрядчика не смог. Работники лесного хозяйства уже на месте подсчитывают убытки. Вырублено более 200 квадратных метров хвойного леса. В конце марта под покровом ночи началась вырубка 12 гектаров просеки для строительства подъездной дороги к Жуковскому. Уже в апреле неравнодушные граждане организовали палаточный лагерь. Со стороны обычный пикник, если бы не политические плакаты на деревьях и мотки колючей проволоки, отделяющий лагерь от вырубленной просеки. Это наш лес! Это наш лес! Это наш лес! Экоактивисты утверждают, местные власти еще в 2006-м начали сдавать участки Цаговского леса под строительство кафе и офисов. В администрации назвали такое заявление провокацией. Все переговоры закончились дракой. Разрубил Гордиев узел губернатор Московской области. Мы сможем решить вопрос таким образом, чтобы больше ни одно дерево здесь не упало? Можем. Можем. Хорошо. Вот это тоже такое распоряжение. Можно распоряжение губернатора или постановление правительства. На первом заседании Высшего совета, который был создан в мае, Сергей Шойгу поручил сформировать лесной кадастр Подмосковья до конца года, чтобы точно знать, сколько леса в Московской области. Специалисты сегодня называют совершенно разные цифры – от 1,5 до 2 миллионов гектаров. Глава региона распорядился ввести мораторий на все сделки с лесами, пока не будет разработано прозрачных правил обращения с лесными угодьями. Мы готовы. И наша готовность не означает того, что 2 июля у нас в лесах все будет хорошо. Что у нас будут
вырублены все проблемные деревья, пораженные короедом и высохшие, что у нас будут вырублены перестойные деревья, которые мешают сегодня развиваться новому лесу и функционировать нормально как экосистеме. Площадь Московской области чуть более 46 тысяч квадратных километров. Это больше, чем территория Бельгии или Швейцарии. Леса занимают треть Подмосковья. Рощи, дубравы, ельники ежедневно обеспечивают кислородом миллионы людей. Нагрузка на зеленый пояс столицы увеличивается с каждым годом. Из 83 субъектов России Подмосковье в десятке отстающих. Но это, по словам экологов, вовсе не его вина. Во-первых, конечно, не было хозяина, связано это с проблемами лесного хозяйства, с проблемами складирования бытовых отходов. Но это бытовые отходы в основном Москвы. То есть в данном случае Московская область все эти годы являлась помойкой для Москвы. Все промышленные предприятия, а соответственно и аэропромвыбросы от предприятий, они попадают в Московскую область. Ежегодно на территории Москвы и Подмосковья остается 10 миллионов тонн отходов. В области более 1500 несанкционированных свалок. Большинство из них – последствия отдыха горожан. Централизованного сбора и утилизации мусора в регионе не было никогда. Стоит отметить, что раньше отходы жизнедеятельности были другие. Не было полиэтилена, а словосочетание «пластиковая посуда» вообще было диковинкой. Бумагу, железо, тряпки, органику испокон веков мусор хоронили в зеленых массивах. Но в жизнь вошли новые технологии. Такие удобные, но такие опасные. Особенно пластик, время разложения которого более 200 лет. Чисто там, где убирают. За вывоз ТБО ответственность несет власть на местах. Но постоянные рейды полиции, Госатомтехнадзора наглядно показали, а ВОЗ и ныне там. Когда 20 миллионов человек активно функционируют на сравнительно небольшой территории, и при этом производит огромное количество мусора, отходов. Они, естественно, забивают улично-дорожную сеть несчастную, которая с этим не справляется. Возникает пожароопасная обстановка. Вот для нас это пример абсолютно неприемлемого способа использования территории Московской области, земельных участков и недр. Люди незаконно и стихийно организуют различные свалки там в лесу, понимаешь? И после говорят, а почему лесная охрана не работает? Вот, например, был у меня случай в прошлом году. Ну, нашел я это, то есть выявил этого нарушителя, потребовал от них это произвести уборку и так далее, заявил в милицию. Но и все равно против них ничего не смогли сделать. В начале августа в столичном регионе концентрация угарного газа увеличилась почти в 7 раз. Количество кислорода уменьшилось в 4 раза. Едкий дым держался над центральной Россией больше месяца. Вредные вещества в атмосфере превышали допустимую концентрацию. Многие ученые говорят, наплевательское отношение к природе и к ее дарам еще не раз аукнется пожарами, ураганами и ливнями. Согласно прогнозу, лето 2013-го будет засушливее, чем лето 2010-го, когда природные пожары унесли жизни 10 человек, сгорел поселок Белоомут, выгорело 20 тысяч гектаров лесополосы. И жарче, чем лето 72-го. Тогда в Подмосковье превратилось в пепел 19 деревень. Погибли 104 человека, лес потерял 25 тысяч гектаров. На восстановление одного дерева нужно не менее 50 лет и не менее 300, чтобы восстановить только те леса, которые сгорели в 2010-м. Возраст спелости у сосны, которая сгорела здесь на заднем плане, 100 лет. Процесс искусственного лесовосстановления пока отстает от скорости вырубок в связи с объективными причинами. Никто не предполагал, что одномоментно придется закультивировать большую площадь. И мы столкнулись с такой проблемой, как нехватка посадочного материала в этом году. Все гари, которые появились, они свыше этого фонда, и это на порядок большей площади. Соответственно, на них 2 года назад, когда закладывались, высевались те площади в питомниках, которые планировали на нынешние, на следующие годы, никто этого не ожидал. Того, что есть готовый, хватит в лучшем случае на 10-ю часть от того, что сгорело в масштабах центрального региона. Эти будущие сосны пока называются посадочный материал. На подготовленную почву их высадят только когда им исполнится 2 года. Специалисты говорят, в этом возрасте они приживаются лучше. И вероятность того, что через 10 лет на горельнике будет шуметь молодой лес, 90%.
107 гектар именно искусственного лесовосстановления был план на 2012 год. Это территория Виноградского лесничества, Воскресенский, Раменский район. То есть вот эту площадь мы посадили молодыми деревьями. Но если взять в целом по Московской области, 1000 гектар точно необходимо ежегодно. Ежегодный объем для восстановления. Уникальные научные разработки и технологии применяются учеными из Пущино для выращивания леса. А начинается все с пробирки. Уже 6 лет здесь клонируют деревья. Выращиваются не произвольно какие-то виды генотипа, а улучшенные элитные генотипы, отобранные плюсовые формы, которые отличаются более высокой продуктивностью, устойчивостью к неблагоприятным факторам. Клонированные леса, уверяют ученые, растут намного быстрее обычных и могут помочь решить проблему восстановления подмосковных лесов. Можно оценить год от момента получения сбора донорной ткани до выхода итоговой продукции. Еще месяц понадобится на то, чтобы ростки прошли адаптацию в специальном питомнике. Выращивают в лаборатории сосну, ель, березу и другие деревья. С 1 июля в Московской области есть все условия, чтобы через 10 лет мы могли дышать полной грудью. Вот эти вот сосны, видите, что это посадка 2000 года. Вот именно их я сажал своими руками. Вот. Когда сажал посадку, она была крошечная, это сеянцы двухлетки, они вот чуть вот больше 10 сантиметров. И смотрите, что из них получилось. Видите, какие красавцы. Таких детей у меня где-то от 500 до 600 гектар. Возрождением зеленого щита Подмосковья сегодня занимаются экологи, простые люди и губернатор. Самое главное, что у леса появился хозяин.